Всем привет, с вами Чистоправ, 27 мая 2017. Мы отдыхаем в лесу, с нами есть эксперт Колян, вы его помните. Эксперт из Саратова есть. Доброе утро. Вот. И мы сегодня варим яйца. Вот они, смотрите, там варятся. Ближе я боюсь подносить. О, надо подлить воды. Эксперты, подлейте воды вот той чарки. И их варим в обычной железной банке металлической. Вот, там варится по 2 яйца даже можно. Ой, ты промазываешь. Я не хочу на яйцо лезть, потому что лопнет. Ну все. Это яйцо, вот видите, закипает. Температуру можно регулировать благодаря, как вы видите, веточкам мелким подкидывать. И таким образом приготовиться. Здесь уже закончили. Сейчас мы увеличим количество веточек. Вон там, кстати, можно вот ту штуку облупить. Там веточки, смотри, много маленьких. Под ногами валом. Да не, вот, смотри, здесь сухие вот эти быстро пойдут. Они тонкие. Вот это будет офигенно. Вот именно эти обломать. А чтобы потом в станок поставить. Мы сегодня смотрели. Там он тоже отдыхала в той стороне компания каких-то, в общем, школьников. Когда я ночевал в лесу. Вот. И они, когда отдыхали, оставили после себя немного мусора. 2 бутылки оставили. Ну, еще там одна, наверное, какая-то старая. В общем, валялась. Мы лес почистили немного. Так, и сейчас вот тут отведываем. Вот. Так что, кто будет ходить, консервы, ну, банки пустые от консервов можете не выкидывать. Ну, там, видите, закипает. Можете не выкидывать, а они вам могут пригодиться для варки. Видите, бурлит как хорошо. Для варки яиц. И вот такого количества достаточно, в принципе, такого количества. Да, что хочешь можно вываривать. Суп варить, грибы, рыбу там. Кого еще можно варить? Ну, что хочешь. Из ягод компот. Компот из ягод. Но еще у нас вот эта вот штука, когда тушенка с помидорами, мы еще ее не исполнили, мы помним. И все-таки на следующий раз, я думаю, может быть... Сегодня просто помидоры были галимые в магазине, поэтому мы не исполнили. Это самое. Вообще помидоры, большинство галимых. Закупаем помидоры. Ну, конечно, вечно страна, Вот. вечно зеленых болот и вечно зеленых помидоров. Поэтому, вот видите, там костер немного уже У нас помидоры нормально. заглухает. Ну, это от комаров. Сейчас и так тепло уже. Вот, так что, смотрите, что у нас приготовилось. Яйца, в принципе, приготовились. Дымит все это дело сильно. Там может обрушиться, поэтому здесь вырушить пока. Там у нас отдельно снимается это самое, готовится и яйца еще и там, с той стороны. Значит, очищаем от сгоревших. Гляньте, тут ничего не горит, но они кипят. Представляете, какая там температура? Это просто баня. Градусов 300 там есть, может 200 минимум. В принципе, на этот самый. Вот, эти должны свариться. Ну так, могут быть этот. Можно даже поменять. Может, это уже достать, чтобы поменять местами. Не забывайте, что вам нужна будет перчатка вот такая, иначе обожгетесь так, что мало не покажется. Все, мы поменяли, глянь, переставили, оно там даже бурбалки идут. Скоро будем эти доставать. Значит, сейчас уже можно будет сливать. Воду можно будет сливать сейчас. С яиц. Перчатки. Берем так. Воду сливаем. Здесь у нас яйцо, глянь, можно доставать. Ну и пока чуть-чуть сольем, достанем. Яйцо сразу уже, видите, высыхает быстро, прямо на глазах практически. Вот оно сухое. Да не практически, оно высохло уже прямо на глазах. Конечно, неплохо было бы в холодную воду, чтобы чешуя эта кожура, скорлупа Но быстрее есть такой отходила. еще этот самый фокус, можно подсолить воду для того, чтобы слазило быстрее. А если мы со второго сольем, И добавим туда водички холодной, и это туда. В принципе, можно и так сделать. И подсолим даже немного, да? Или уже поздно? Поздно, надо было... А если туда в кипящую соль добавить? Яйца будут соленые?
Нет, шкарлупа будет лучше слазить. Все, мы налили туда холодной воды. Ну и в принципе яйца быстро охладятся и плюс шкарлупа хорошо снимется. А сюда мы немного соли добавим. Все, добавили. Там жар большой. Ну не такой уж и большой, но видите, кипит. Вот так. Итак, яйца мы достали. Вот они. Тут водичка уже теплая. Сейчас смотрим, как оно приготовилось. Разбиваем его. Чистим шкарлупу. Видно, что тут приготовилось, в принципе, такое. Выглядит красиво. Шкарлупа, видите, как хорошо сходит? Шкарлупа сходит отлично. Потому что если отойдем сюда от дыма, если неправильно как бы приготовить, то шкарлупа будет тяжело слезать. А это очищается прямо большими пластами. Яйцо не разваливается. Так, ну немного оно, правда, грязноватое. Это уже от пепла. И мы его помоем. Тут все продезинфицировано. Ну, Достаточно. дегустация как он в середине. В середине вот оно. Все отлично. Отлично. И вот такой результат отличный. Ну, естественно, они на вкус хорошие все. То есть не вопрос, на вкус они будут замечательные. Сейчас подсолим и съедим. И подперчим. Всем пока!